Що ви всі здогадалися, чому ми сьогодні тут зібрались? Ми, ну звісно, ви прийшли на роботу. Ми прийшли вас з цим привітати. Що? Привітати вас із новою да, старою новою оселею, тому що це стара будівля, але в ній зараз будуть нові, більш світлі, комфортні кабінети. Комфортні не тільки для робітників, але й для людей, які будуть приходити сюди за допомогою і за якимось попитом своїм. Отже, сьогодні ми з вами будемо відкривати цю стару нову оселю. Ви бачите, як я посміхаюсь, я завжди посміхаюсь. Але сьогодні для мене це найвеличніше свято, тому що нам усім було добре там. Разом весело, але нам було тісно. Ми раді тому, що ви залишаєте за нами ту будівлю. Нам буде там також дуже комфортно. І для того, щоб відкрити сьогоднішню будівлю, офіс щасливцівською. Сельской рады, Мы сюди запрошуємо сельского голову Виктора Плахушко. Собрались мы, в Со основном только аппаратом, <coughs> немножко пафосно выглядит, но э, хочу поблагодарить всех, кто поддержал возродить это здание и отремонтировать его, хотя бы только внутри. Хочу также сказать спасибо тем, кто был против, это вселяло надежды и силы. Когда все за, менее интересно и намного легче это все воплощается в жизнь. Для меня лично это был еще своеобразный вызов вернуть это здание, убедить депутатов и изыскать возможности, чтобы мы сюда переехали. Ну, какую-то галочку где-то там в каком-то дневнике поставить, и надеюсь, когда уже нас не будет. Может об этом никто не вспомнит, но все это останется. И это здание, когда сделается фасад, будет таким ярким примером главного здания нашей громады. Я думаю, никому не будет стыдно, что у нас есть такое здание. И административное здание, где мы сможем принять любых гостей. В том здании, если честно, я принципиально не делал, не ремонтировал дырку в полу чтобы как можно быстрее туда уехать, да и стыдновато было приглашать в тот кабинет людей, которые являются далеко не последними в нашем регионе и в Украине. Всех хочу поздравить! И треба перерезать так, Я стричь, думаю, что раньше так? шампанское а? или Шампанская Шампанское начали, начали Ленточка Ленточка. Да. Ленточка. Листочка. Да. ленточку. Шматочек Листочка. Листочка. треба Листочка. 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 рамочку Листочка.